Вы знаете, я э, так Господь даровал, что и мне пришлось самому лично, ну не то что понимать это а приход делал, но два храма строить. И когда вот первые пришли, самые первые известия, то, что будет построен все-таки кафедральный собор, которого нет в Украинской православной церкви в нашей, обратились ко всем, попросили всех приходов выделять них, денежку и прочее, и прочее, и прочее. И прочее. Это, это было, было воспринято, воспринято совершенно правильно, правильно абсолютно. Правильно. Для меня собор, вы знаете, он у меня для меня начался с первой службы вот в этом деревянном храме. Для меня он начался именно там первой литургии, которую я там служил. Вот меня пригласили, я там служил, и потом уже ту экскурсию, когда я прошел по вот по этим камушкам, которые закладывались по э, бетонным этим первым перекрытиям. А храм почему нужен? Мне очень нравятся слова. Давайте собирать камни. Простите, мы уже камни собрали. Теперь нам действительно соборы нужны. И соборы вот именно э, такие, которые объединяют ну всю полноту церковную, чтобы любой верующий человек мог приехать и знать, что в этом соборе его все ждут. Там можно не только сказать. Господи, дай, что мы поговорим 90% наших молитв, а можно сказать, глянуть на красоту, сказать, Господи, благодарю тебе, что ты есть, и что есть вот такой храм. Поэтому для меня этот собор и строительство его является, ну, само собой разумеющимся, добрым, хорошим, ненужным делом. Я здесь, ну, другого варианта ответа и не вижу.